Но вы можете взять любой мультфильм, который вы смотрели. Тут ну. я бы делать в но почему-то делать не обязательно вообще. Тут я написала смайлик. У меня не очень. Очень хорошо. Тут такие вот смайлики тоже написано, но точки. не очень хорошо. Да, то есть там такие отзывы. Так такой конверт, говорите, там достаем. И там это сверху. Это запечатка этого чудика. И мои отзывы. Вот. И мои три отзыва. Вот тут синий был вообще не понравилось желтый это очень хорошо очень понравилось и зеленый это ну так себе да. это вообще делается все очень легко надо просто взять свет и два листа так, стоп сейчас я точно сделаю и отложу покупали два как -то, как -то, да? И скрепляем мы вместе с степлером. Ну, степлер можно брать любой, но я беру вот такой. Вот это, кстати, мой ящик, где находится материал для их линейка. Вот он такой маленький. Да, но скоро для него придется большой, Да. Скрепляем обычно с степлером нарисуем там три смайлика. И я на наклейки трех смайликов. Вот тут. То есть очень понравилось. Так себе. И вообще отстой. Больше никаких опытов. Да. там мой отзыв. Такой какой-то там мультфильм. Можно положить распечатку, можно положить рисунок от этого мультфильма. каком нибудь персонаж. Ну и а что угодно можете делать. Да, это как бы был советик это вообще хорошая идея, мне она понравилась. Я покажу еще идеи, они очень легкие, я вам выберу самую легкую, чтобы как бы было не, не трудно. И все такое. Да. Я могу вам сейчас показать, например, следующую идею, как можно убрать лист, который вам не нравится. Вот, в этом листе у меня была ложь написана. Я люблю, ну там, я не скажу колоду. И вот, как бы я этот лист заклеила вот такими квадратиками, они мотаются не в мой, но вот, распечаткой. Но сначала я приклеила как всякий, Да, и распечатку вот такой наклеек книжек. Это вообще очень легко. Я написала, волк не ты, волк я. И это классно

Да, это вообще очень легко, как я сказала, приклеить можно можешь... что-то, ну, вообще можно не только платье, можно что угодно на приклеить. Наклейку, какую-нибудь скотчатку или что-то такое. Вот, например, смотрите, вот тут -вот клапан высокий здесь тише. Я не люблю дуду. Моя сестра смотрела на ножку. Вот взять фантики, приколы из школы или какие-нибудь другие. Вот тут креп, но можно любой рисунок написать название этого фантика. Вот у меня приколы из школы. Вот. Например, один из приколов. Или ты поворачиваешься ко мне спиной. Или продолжаешь разговаривать или ты выходишь из класса. Это высказывание учителю. Да, я бы такое не сказала учителю. Можно сделать страницу своего кота. Может, просто какие-нибудь записушки. Вот, ну, все такое. Это вообще не тяжело все это да Вон, я вместе с моими подписчиками в группу ВКонтакте делала вот эту вот идейку. Да, Сейчас упал как карандаш. Вот, это были мои две или три идеи для ежедневника. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, на мою группу ВКонтакте, берите мои идеи. Надеюсь, вам понравилось. Еще раз повторюсь, ставьте пальцы вверх, пишите много комментариев. Еще раз повторяю, да. И пожалуйста, подпишитесь на мой канал. И кстати, кому не понравится, можете поставить вниз. Я вас не заставляю, но мне будет приятнее, если вы, конечно, поставите век. Ну, всем спасибо, всем пока!